Всем привет! Сегодня приготовим необычное и очень вкусное шоколадное варенье из вишни. Шикарное сочетание этих ингредиентов делает это варенье незабываемым. Берем вишню и вынимаем из нее косточки. Косточки из вишни удобно доставать английской булавкой. Вишню без косточек насыпаем в кастрюлю. Желательно использовать кастрюлю как можно больше по диаметру и с толстым дном. К вишне насыпаем сахар. На 1 кг вишни понадобится 1 кг сахара. Все немного перемешиваем и ставим на маленький огонь. Я варю варенье сразу из 2 кг вишни и 2 кг сахара. Пока вишня не закипела, нагреваем ее на маленьком огне. Периодически перемешиваем. Пока закипает варенье, подготовим крышки. В сотейник кладем крышки и заливаем водой. Ставим на огонь. После закипания воды стерилизуем крышки еще 1-2 минуты и снимаем с огня. Воду сливаем. Варенье закипело. Варим его на медленном огне примерно 20-30 минут. Прошло 25 минут, как кипит варенье. Насыпаем в него 6 столовых ложек с горкой какао. По весу это 40 грамм. Все перемешиваем. Провариваем варенье еще 5 минут и разливаем по стерилизованным банкам. Я стерилизую банки в духовке. Для этого сначала мою их и ставлю в холодную духовку. Затем включаю духовку на 150 градусов. После нагревания духовки стерилизую в ней банки примерно 10 минут. Банку с вареньем накрываем уже стерилизованной крышкой и закатываем. Таким методом закрываем все банки. Из 2 кг вишни у меня получилось 4 пол-литровые банки варенья и еще одна неполная банка. Шоколадное варенье с вишней получается очень вкусное и ароматное. Это варенье съедается одним из первых. Готовится несложно и всегда удивляет своим неповторимым вкусом. Также у меня на канале есть и другие рецепты варенья. Чтобы долго не искать, некоторые из них я покажу в этом видео. Вторым приготовим варенье из черешни с лимоном. Такое варенье получается очень вкусным и ароматным. Приятный сладкий вкус черешни прекрасно дополняет лимон своей кислинкой. Берем 2 кг черешни и вынимаем из нее косточки. Их можно удалить любым удобным для вас методом. Я удаляю их английской булавкой. Лимоны перед приготовлением обдаем кипятком, чтобы смыть верхний слой воска. Лимоны нарезаем небольшими кусочками. Если есть косточки, то обязательно их нужно удалить. Для 2 кг черешин понадобится 2 лимона. Берем кастрюлю и насыпаем в нее черешню без косточек. Добавляем подготовленный лимон. Сюда же насыпаем 2 кг сахара. Все аккуратно перемешиваем и оставляем примерно на 2 часа, чтобы фрукты пустили сок. Можно оставить их на целую ночь. Прошло 2 часа. Кастрюлю ставим на небольшой огонь. Периодически перемешиваем, чтобы ничего не пригорело. Когда масса закипит, варим примерно 10-15 минут на маленьком огне. Для варки варенья лучше всего использовать широкую кастрюлю с низкими бортиками и толстым дном. Так жидкость будет быстрее испаряться и варенье получится гуще. После варки оставляем варенье до полного остывания. Варим второй раз. Опять ставим на небольшой огонь. После закипания уменьшаем огонь и варим 10-15 минут. Периодически перемешиваем. Оставляем полностью остывать. Теперь самое время простерилизовать крышки и банки. Кладем крышки в кастрюлю и заливаем водой. Ставим на плиту. После того, как вода закипит, кипятим еще около минуты и снимаем с огня. Горячую воду сразу же сливаем. Банки я стерилизую несколько минут в духовке, нагретой до 110 градусов. Теперь ставим варенье вариться 3-й раз. После закипания точно так же варим 10-15 минут. В самом конце с варенья снимаем пенку. Оставляем вариться варенье на самом маленьком огне. Берем стерилизованную банку и наполняем ее вареньем.
Накрываем стерилизованной крышкой и закатываем. Таким методом закатываем все банки. Из 2 кг черешин и 2 лимонов у меня получилось 4 пол-литровые банки варенья. Варенье из черешни с лимоном получилось очень вкусным и ароматным. Приятный сладкий вкус черешни прекрасно дополняет лимон своей кислинкой. Готовится оно несложно и зимой уходит одним из первых. Теперь приготовим вкуснейшее абрикосово-апельсиновое варенье. Приятная консистенция и ненавязчивый вкус цитрусовых покорит вас с первой ложки. Сначала подготовим все ингредиенты. Берем 1,5 кг абрикосов, моем их и разрезаем пополам, вынимая косточки. С 2 апельсинов снимаем цедру на мелкой терке. Снимаем только оранжевую часть. С половины лимона точно так же снимаем цедру с помощью мелкой терки. Теперь ножом срезаем всю кожуру с апельсинов. Точно так же чистим от кожуры и лимон. Цитрусовые разрезаем на небольшие кусочки, чтобы удобно было их класть в мясорубку. Если есть косточки, то их тоже нужно удалить. Следующим этапом перекручиваем все абрикосы на мясорубку. Точно так же перекручиваем подготовленные апельсины и лимон. Готовую фруктовую массу перекладываем в большую кастрюлю. Сюда же добавляем уже очищенную цедру лимона и цедру апельсинов. Также в кастрюлю насыпаем 1,5 кг сахара. Все ставим на огонь. Перемешиваем и доводим до кипения на огне чуть меньше среднего. Когда масса закипит, убавляем огонь до минимального и варим варенье 20 минут, периодически перемешивая. Прошло 20 минут, варенье готово. Разливаем его по стерилизованным банкам. Из этого количества ингредиентов у меня получилось 5 пол-литровых баночек варенья. Банки закатываем стерилизованными крышками. Это варенье может храниться в кладовке при комнатной температуре или в подвале. Варенье получилось очень вкусным и ароматным. Когда варенье только сварилось и еще горячее, чувствуется только вкус цитрусовых, но после остывания варенье становится очень вкусным и гармоничным. В нем прекрасно сочетается приятный абрикосовый вкус и ароматный привкус апельсинов. Следующим приготовим малиновый джем, ароматный и очень вкусный, который совсем несложно готовится. Зимой такой джем с удовольствием продегустируют все родные и близкие, а также его можно использовать в качестве начинки в сладкой выпечке. Берем 1 кг малины и измельчаем ее погружным блендером, так ее легче будет перетирать через сито. Ставим сито на кастрюлю и выливаем в него измельченную малиновую массу. Перетираем ее ложкой или силиконовой лопаткой. Перетираем до тех пор, пока не останутся одни косточки. Жмых с косточками не выбрасывайте, что из него сделать, я покажу в конце видео. Аккуратно поднимаем сито и с нижней части снимаем оставшееся малиновое пюре. В перетертую малину насыпаем 700 г сахара. Ставим на огонь чуть меньше среднего, все перемешиваем. Также на моем канале есть и другие варианты джемов и варенья, смотрите их по ссылке на экране и внизу под видео в описании. Когда джем закипит, снимаем с него пену. После закипания варим джем на маленьком огне. Я варила 15 минут. Если хотите сделать густой джем, то варить его нужно дольше. Джем уже сварился. Сразу же разливаем его по стерилизованным банкам. Из этого количества ингредиентов получилось 2 пол-литровые банки джема. Накрываем банки стерилизованными крышками и закатываем. После остывания джем становится гуще. Джем из малины получился очень вкусным и ароматным. Готовится он несложно и отлично подходит для прослойки в торты, а также к чаю вместе с хлебом или булочкой. Из оставшегося жмыха с косточками приготовим вкуснейший малиновый напиток. В кувшин кладем весь жмых.
Насыпаем 2-3 столовые ложки сахара. Сюда же наливаем примерно 1,5 литра воды. Все перемешиваем и даем настояться напитку 10-15 минут. Разливаем его по стаканам и наслаждаемся ароматным и вкусным малиновым напитком. Если вам понравились рецепты варенья, то обязательно ставьте лайки и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.